Участница номер 3 из микрорайона геофизиков Ульяна Чихачева. Активная и целеустремленная девочка. Ее жизнь – сплошное движение. Ульяна очень веселая и необычная. Наверное, нет такого вида искусства, в котором бы она себя не проявила. Танцы, театр, спорт, рисование. На все ей хватает времени и терпения. В свободное время она любит кататься на коньках, играть с друзьями и гулять в лесу. Заветная мечта Ульяны – путешествовать по странам мира. Участникам конкурса желает хорошего настроения и удачи!